Новая машина, премийская машина. Гурисора. Здрасте. А в реку? Да? Слобод? Зачем снимаешь? Ну, сумасшедший. Слышь, разговариваем, иди отсюда, родной. Нормально вообще, нет? Нормально. Прыгаешь хорошо. Сейчас будешь прыгать. Дальше. Что будет новое, я не пойму. Скоро просто выдвинет назад. Слышь, дебил, иди отсюда, блядь, пока не уйду. Много у вас таких живет. Слышь, урод, если в интернете это всплывет, найду и яйца оторву. В камеру не смотрите. Что ты понимаешь? В камеру не смотрите. Что тебе надо? Я говорю, в камеру не смотрите. В камеру не смотри. Нахуй ты это делаешь? Я говорю, в камеру не смотреть. Ну нахуй делаешь. Просто в камеру не смотри. Привет. В камеру не смотрите. Я говорю, в камеру не смотреть. Я не смотрю. А что ты делаешь? Я смотрю. В камеру не смотри. Это что это у нас такое? В камеру не смотри. Что за мероприятие? Я же сказал, в камеру не смотреть. Плохо ты начала. Golden, yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, cause we're golden. They can never break us down, cause we're golden. В камеру не смотри. А что, зачем снимаешь? Ну, в камеру не смотри. Ну, а зачем снимаешь? Ну, скажешь мне, нет? Зачем ты меня снимаешь? Ну, я говорю, в камеру не смотреть. Ну, а зачем ты меня снимаешь? Я не хочу, например, чтобы ты меня снимал. Ты не себя снимаешь. Правильно? Ну, ты не смотри в камеру. Ну, а зачем? У тебя лишняя камера? Камера лишняя у тебя? Ну, ответь мне. Ну, ты опять посмотрел, не смотри в камеру. А я хочу и смотрю, потому что ты меня снимаешь. Понимаешь? Или ты не понимаешь, что я не хочу, чтобы ты меня снимал. Понимаешь? Логично? Не смотри в камеру. Я хочу и смотрю в камеру. А ты не смотри. Зачем? Ну, не смотри, и Ты все. слишком умный? Не смотри в камеру. Ну, ты умный слишком? Зачем ты меня снимаешь, спрашиваешь? Да я реакцию снимаю. Да, Ну, это неплохо отреагировал. Ну, некоторые вообще по-другому реагируют. Просто снимаю, как люди реагируют. Да, ну и просто пробуем новую фишку. Вот.